Почему вам понравилась идея создания ассоциации апнологов? Эта идея хорошая, потому что это очень распространенная проблема. Таких пациентов очень много. Их можно лечить и повышать качество их жизни, но этой информацией не все владеют. Иногда методы лечения совершенно не те, которые помогут в итоге врачу. Поэтому общество апнологов, идея такого объединения – это хорошо. Это позволит в конечном счете повысить качество и обследования, и лечения пациентов и им помочь.